Здравствуйте, друзья! Вы снова на канале Дашин репортаж. Пока вы будете любоваться нашими дворовыми кошками, расскажу немного об этих удивительных животных. А домашнее кошек произошло примерно 9,5 тысяч лет назад на Ближнем Востоке. На по сей день идут споры, является ли кошка полностью одомашненным животным, так как она по поведению почти не отличается от своего дикого предка, демонстрируя высокую независимость и своенравный характер с повадками одинокого хищника. В настоящее время в мире насчитывается около 600 миллионов домашних кошек, выведено около 200 пород. В настоящее время кошка является одним из самых популярных домашних животных. Немаловажную роль в этом играет сейчас не только их способность охотиться на грызунов, но и их чистоплотность. Они умываются, вылизывая шерсть, не менее 10 раз в день. Их слюна является эффективным чистящим средством. Продолжительность их жизни от 2 до 16 лет. Хотя наша кошка тайской породы живет уже 18-й год. У одной хозяйки из нашего города кошка прожила 21 год. Спят кошки по 12-16 часов в день. Любят, чтобы двери во всех комнатах были открыты. Их раздражают замкнутые пространства и громкие звуки. Кошки очень ловкие животные. Легко взбираются на деревья. Опытные кошки спускаются с высоких деревьев, хвостом вниз, удерживаясь когтями за кору. На этом с вами прощаюсь. Смотрите видео до конца.